Добрый день, уважаемые зрители! В этом видео я вместе с вами распакую и мы рассмотрим видеокарту, которую я купил на распродаже во всем известном маркете AliExpress. Это видеокарта AMD Radeon RX 5500 от компании Soyu. Ну, сама по себе видеокарта, конечно, построена на видеочипе довольно стареньком, но поскольку эти видеокарты с таким чипом продаются в магазинах и с гарантией, как новые, то можно считать, что в принципе эта видеокарта на этом чипе до сих пор актуальна для недорогих компьютеров и для не очень требовательных игроков. Что касается бренде видеокарты, это бренд Soyu. Это достаточно старый бренд. Я сталкивался с материнскими платами этого бренда еще лет 20 назад. А вообще, если верить информации в интернете, то эта компания основана в 1985 году. Поэтому есть шанс, надежда, что видеокарты от этой компании, этого бренда будут выполнены на хорошем уровне. Что ж, давайте мы рассмотрим для начала коробочку, в котором приехала видеокарта. И вот она перед вами. И, в общем, коробочка красивая, там графика, все драконы, как любят китайцы. Сама коробка качественная. Вот, ну, такие, как и у других брендов, там Asus, Gigabyte. Единственное, что в этой коробочке я увидел, что, в принципе, здесь нету никаких характеристик видеокарты. Можно назвать эту коробку универсальной, то есть сюда может запихиваться любая видеокарта с любым чипом. Вот, что в принципе должно, по идее, удешевлять стоимость в принципе всего комплекта. Ну а нам что? Мы покупаем на AliExpress, как правило, товары так, чтобы было подешевле, так что в принципе этот момент нормальный. Итак, видим, что коробочка упакована вот таким скотчем с фирменной брендировкой. Видно Soyu логотипчик компании. Давайте распаковываем. Аккуратно снимем. Так, наклеечку выбрасывать не будем. Приклеим ее сюда. Так, давайте чик. Распаковываем. Так, что-то застряло. Опа. Чик. И вот что мы видим. Мы видим, что все прикольно, круто упаковано. Есть такой пенистый материал сверху. Вот. И, собственно говоря, видеокарта. Вот она в защитном пакетике. Плюс, видите, такое интересное решение от китайцев. Можно делать так. Вот. И будет тоже красиво, прикольно. Но я так понимаю, что сюда можно вложить в любую видеокарту. Наперед скажу, что я ожидаю на RX 580, она больше. Думаю, что она будет в точно такой же коробке. Так, что же, достаем нашу видеокарту, смотрим, если здесь в коробке еще что-нибудь. Так, нет, видите, коробка пустая, ну, то есть в комплекте ничего, кроме самой видеокарты, больше нет. Вот, ну, хотя для видеокарты такой простой, в принципе, больше ничего и не нужно. Так, сама видеокарта в защитном пакетике. Вот, давайте вскроем. Такая клейкая ленточка. Так, беру коробку. Чик. Достаем. Итак, вот она, наша видеокарта. Вот так вот она выглядит, ее внешняя часть, ну или верхняя сторона. Так, вот так выглядит обратная сторона. Давайте покрупнее, надеюсь, что было видно. Это у нас RX, как видно, видите, на наклеечке RX 550 с 4 гигабайтами видеопамяти DDR5 и PCI-Express. Ну, сам чип работает с PCI-Express 3 версии. И максимально он, по-моему, нагружает только 8X из 16. Видеокарта без дополнительного питания. То есть просто вставляете в слот. Блок питания ей нужен, ну, не очень мощный. Там
400 Вт, я думаю, блока питания общего нормального будет достаточно для работы с этой видеокартой. Ну, лучше, конечно, побольше, ну, там где-то 500. Так, здесь мы видим внешние слоты, и это мне уже нравится. Видите, есть пластмассовые заглушки, это, ну, как бы для китайских дешевых производителей это очень круто. Вот. Хотя, в принципе, это еще не означает, что видеокарта хорошего качества, но эти сами моменты, как бы продуманные, они, не знаю, как-то по мне повышают стоимость товара. Так, раз, заглушка. Это у нас HDMI. Вернем обратно. Так, это у нас DisplayPort, так называемый. Кстати, если кто-нибудь знает информацию про эти DisplayPort, я никогда ими не пользовался. Если есть что написать, напишите, пожалуйста, в комментариях. Есть ли какая-то разница между HDMI. Вот. И это у нас должен быть DVI-порт. Опа, да, это у нас DVI-порт. Ну, по идее, карта может работать с двумя мониторами легко. 3 порта, причем можно подключать разные версии, даже более старые мониторы. Вот, так что в этом, конечно, плюс. Можно градить какие-нибудь старые компьютеры этой видеокарты. Также мы видим здесь есть защитный чехольчик пластмассовый для самого разъема контактной площадки PCI-Express. Давайте снимем. И вот, надеюсь, вам видно на видео качество. Ну, по мне немножко виднее. Я вижу, что есть царапки на контактах. Но контактная площадка не заезжена. Видно по одной царапке на каждом контакте. Вот, предположу, что сам производитель указывает, что перед упаковкой, отправкой он эти видеокарты проверяет, поэтому можно подумать, что именно поэтому здесь и стоят эти царапки. В целом, как вы видите, исполнение платы самой на хорошем уровне. То есть я не вижу никаких соплей там, каких-то... Нет, это просто точки. Все аккуратненько припаяно. Вот, видеокарта собрана достаточно аккуратно, нежно, ровно. Так, давайте проверим вентилятор. Чуть вентилятор крутится спокойно. Так, вот. Даже есть пломбочка. Ну, продавец, изготовитель утверждает, что он дает на эти видеокарты 2 года гарантии. Но, конечно, никто такую дешевую видеокарту отправлять обратно не будет. Вот, потому что, это нету смысла. Вот тут видно QPass, бла-бла, все пройдено, контроль качества. Вот. Что ж, и давайте я на свой страх и риск разберу эту видеокарту и посмотрим, что есть с той стороны, которая от нас скрыта. Конечно, есть пломбочка, и видеокарта еще, в принципе, не проверялась. Но, в общем, я рискну. Давайте попробуем. Посмотрим. Хотя, может быть, пломбочку удастся аккуратно снять. Нет, не удастся. Ладно, рискуем. Чик. И откручиваем контактики. Откручиваем наискосок для того, чтобы не повредить чип. Чтобы равномерно распределялась нагрузка. Вот, по чуть-чуть откручиваем. Раз, сняли. 2 сняли. То же самое с другой диагональю. По чуть-чуть. По чуть-чуть. Так, раз, 2. Так, открутили. Здесь мы видим такие капроновые или пластиковые шайбочки, вот, чтобы не повредилась плату, что тоже, в принципе, классно. Вот, и вот мы разбираем. Давайте отключим вентилятор. Опа. И что мы видим? Здесь также, видите, есть пластмассовые такие заглушки. Не заглушки, а переходнички. Я так понимаю, тоже, чтобы не повредить с этой стороны плату. Да, но почему-то их только
3. А, нет, смотрите, эти пластмассы, эти тоже для равномерного распределения, я так понимаю, чтобы не повредились чипы памяти. Вот, в принципе, ну вот, смотрите сами. Карта собрана с этой стороны, элементная база, в принципе, на уровне. Никаких таких глобальных косяков я не вижу. Ну вот немножко, разве что вот этот дроссель такой чуть-чуть перекошенный, совсем минимально. Так, итак, видим чип. На чип нанесена паста хорошим слоем. Вот, но при этом чипы памяти никакими наклеечками не заклеены, теплопроводящими. Возможно, для этой видеокарты и это не нужно, тут чипы не нагреваются, то есть эта видеокарта довольно слабенькая. Возможно, они не нужны, но в принципе я, наверное, когда буду собирать карту обратно, все-таки наклеечки наклею. Так, саму видеокарту мы глянули, давайте посмотрим на радиатор. Вот так вот он выглядит. Пластмассовые вставочки. Так, алюминиевый корпус. Двухконтактный разъем обычный. Ну, в принципе, стандартный, аккуратный, как бы радиатор охлаждения. Так, давайте еще глянем, какая здесь память используется. Насколько я вижу, здесь используются чипы SK Hynix. Давайте я поближе, кому интересно, вот, чтобы посмотреть марку, модель. Не знаю, ли мой телефончик сможет заснять четкость. Вот он. Что ж, я уже съемку самой сборки видеокарты я не буду показывать. Тут все просто в обратном порядке, только проклеить кому нужно. Ну, я буду, наверное, делать наклеечки теплопроводящие на чипы. Заново помажу термопастой чип. Хотя, стоп, есть еще один момент. Давайте глянем, что за чип. Я для этого использую бумажную салфетку. Так, ну паста такая, консистенция. Ай. Ставим. Смотрим на чип. Давайте хорошенько его протру. Так. Вот наш чип AMD и мелкие цифры, которые я могу разобрать, но в принципе ничего такого я там не вижу. Сам видно кристаллик целый. Как я понимаю, честно говоря, я не знаю, какой должен быть тут цвет. Я так понимаю, это компаунд называется, но чип выглядит свежим, не ужаренным. Поэтому я думаю, что здесь использовался либо новый чип, либо из тех, которые снимались, были не очень в жестком использовании. Вот. Что ж, на этом видео подходит к концу. Спасибо, что были вместе со мной. Если вам видео понравилось, ставим лайки, подписываемся на мой канал. Также ссылка на продавца видеокарты будет внизу. Возможно, кому-то будет полезно. Заходите, переходите, покупайте. Что ж, еще раз спасибо. Всего хорошего. До свидания.